Всем привет, меня зовут Унафата, и сегодня на моем канале обзор на Techno из коллекции I Love My Pet. С данной коллекцией кукол Wings связано небольшое заблуждение среди фанатов. Дело в том, что многие путают ее с коллекцией Love and Pet, которая также имеет прямое отношение к питомцам Wings из одноименного магазина. И сегодня моей целью будет объяснить разницу и наглядно показать ее. Но сперва я расскажу о самой Techno, ее коробочке и коллекции I Love My Pet. Данная коллекция вышла в свет в 2010 году, сразу после выхода четвертого сезона. В то время как куклы Love and Pet были выпущены параллельно с выходом новых серий. В эту коллекцию вошли все 7 фей, включая Рокси. В коллекцию Love and Pet фей животных нету. Techno упакована в совсем простую коробку прямоугольной формы. Здесь преобладают розовые и зеленые оттенки. Вдоль роста куклы расположены изображения волшебных питомцев феи Wings, а снизу присутствует логотип коллекции, представляющий собой облако с теми же волшебными зверьками, из-за которого выглядывают феи Wings, включая Рокси. Правее от логотипа расположена Bloom с овечкой Бэй. На задней части коробки по традиции изображены все феи Wings из этой коллекции. С этими куклами в комплекте нет ни одного аксессуара, хотя в коллекции Love and Pets с феями прилагаются их питомцы и прочая мелочь. Хочу заметить, что такая упаковка намного удобнее других коробок, так как из нее извлечь куклу намного удобнее. Переходим к подробному обзору куклы и ее внешнего вида. Еще одной отличительной чертой этой коллекции являются маечки фей. Каждый Wings соответствует свой цвет. У Techno это, конечно же, фиолетовый. Также на майке присутствует изображение. Буква I, затем следует значок сердца, а под ними изображен Чико, утенок Techno, что в целом обозначает I love Chico, или я люблю Чико. Не менее значимой деталью является низ костюма. У Techno и Музы это бриджи, у Флоры и Рокси это юбка, у Блум это брюки, а у Стеллы это шортики. Но неизменно эта часть аутфита выполнена из ткани, напоминающую джинсовую. Также каждой девушке соответствует свой цвет ремешка, камушка и обуви, хотя их форма не отличается. Соответственно, у Techno салатовый ремень, сиреневый камушек и фиолетовые туфли. При этом в самом сериале феи ни разу не появляются в подобном аутфите. Скинтон куклы остается неизменным. Это все тот же светло-бежевый цвет с легким румянцем. Радужка цвета морской волны удачно контрастирует с желто-оранжевым градиентом теней на подвижном веке и сиреневыми тенями на верхних и нижних веках. Глаза подведены черной стрелкой сверху и снизу. Присутствует имитация ресниц. На глазах Techno нежно-розовый блеск. И для большей наглядности того, что куклы I Love My Pet и Love and Pet разные, я продемонстрирую их в одном кадре. Куклы I Love My Pet являются отличной бюджетной альтернативой куклам из коллекции Love and Pet. Они совершенно простые, аутфиты несложные, но яркие и точно передают индивидуальность каждой феи. Надеюсь, после просмотра этого обзора больше не появится подобной путаницы. Волшебство вокруг нас, важно лишь научиться замечать его в мелочах. До скорых встреч! Thank you.